добрым утром, дорогие друзья, с добрым утром. Ну что, вчера у нас такая погодка была, я вам поснимала чуть-чуть дождик вечером. Вот утром у меня переломало тут подсолнухи. Один вот упал большой, самый-самый длинный. Вот, видите, лежит. Второй тоже тут накренился. Там еще один повис. В общем, вчера тут такой витрина был. Вы же видите. Жалко так. Вырвала, блин, Ой, вырвала этот. И это сидит, догрызает еще тут. В общем, сломался мой подсолнух. Вот видите, какой длинный подсолнух был. Ой. Вот видите, все повыпало. Тоже, наверное, упадет. Жалко, конечно. В общем, ветрище вчера прошел. Офигительное. Так, ладно, пойду открою кур, накормлю цыплят. Ой. Да надо начинать дойку. Вчера закрыла мангальницу. Типки! Типки! Вы же на улице? Этих-то не закрывала. Ну, как, у них же маленький выгол, не сильно. Ой, кушать хочет, кушать. Ой, кушать хочет, кушать. Вот так. Ой, господи. Ой, кушать пришли. Кушать пришли. Вчера полила так обильно малину. Ну, вечером, конечно, ее еще больше полило обильно. Дождем, да. Вот такой. Выходите, девчонки. Выходите, девчонки. Ой, давайте. Выползайте. Так. Кто там яйца опять раскидал? Утиные яйца кто опять раскидал? Куриные яйца. Утиные яйца. Ой, эти утки с этими яйцами. Не знаю, что делать с этими. Ой, видите, утиные яйца. Это куриные яйца. Так. Что, питеньки надо, да? О, какое яйцо огромное лежит у перепелок. Смотрите, какое огроменное яйцо у перепелиное. Господи, что ж оно у вас такое огромное? Его в инкубатор уже не положишь. Я уже заложила довольно-таки недавно, но позавчера заложила яйца. Так. Сейчас будем кормить перепелок. Ну вот, перепелок накормили. Все. Питье есть у них. Одно яйцо было. Мне его надо как-то убрать в эту штучку. Уф, нифига себе, какое яйцо огромное. Ага. Так, ну что, все, куры едят. Пошла я тоже коров начинаю доить. Это молоковоз сегодня у нас приедет. Надо, чтобы молоко успело еще охладиться.
Так что, да, мокренько все на улице, сыренько. Блин, ну как жалко подсолнухи. Ну да ладно, что ж теперь? Что ж теперь, видите? Вот с этим подсолнухом, я не знаю, может еще какой-нибудь колышек воткну, подниму его и привяжу. Хотя, если он уже деформирован в корне, может уже будет бесполезно. Посмотрим. Посмотрим. Так. Здесь все на месте. Все на месте. Больше нигде ничего не попортила. А георгинчик уже. Вот этот уже отцвел. Видите? Потом обстригу его. Не буду сейчас влазить. Выламывать, потом обстригу. Вот это вот дерево у меня тоже сломается. Оно у меня стоит неровно, криво. Оно вчера так телепалось, вот этот абрикос. Ох, его телепало вчера. Я думала, сломается. Абрикос вообще, он хрупкий. Дерево хрупкое. Вчера привез телегу с соломы. Уже под дождем летел домой. Вот загнал ее под крышу, все на этом. Потому что уже такой ветрище, такой дождище пошел. И не успел. Так, девчонки ждут, пошла доить. Так, девчонки, готовимся. Мэтхен, поднимайся. Да, поднимайся. Белка, поднимаемся. Бела. Давай, поднимаемся. Оп. Да. Ой, потягушки. А, потягушки. Давай. Метин. Ну-ка, поднимайся. Брось жвачку, поднимайся давай. Не надо нюхать мою камеру, давай. Давай. Да. Метин, поднимайся. О, хоп. Ну давай, а. Оп-тара. Ой. О. Коко. Да. Да. Оп. Так, ладно, будем загонять, а то я с камерой сейчас буду здесь очень долго все это растягивать. Так, ну что, продолжаем. Дойка продолжается. Пришел господин Мюллер. Я ему сегодня дала 1 часов подольше поспать, потому что человек очень устал. За эти последние недели очень сильно. Иди сюда, ко мне. Ко мне. Так, добрым утром. Так, добрым утром. Доброе утро. Он сегодня немножко подольше поспал. Он был такой уставший. Вчера уже никакой все. А сегодня еще ночью так жарко, душно было. Хоть и дождь пошел, но душно было. И не мог я нормально поспать. И утром мне говорит, я сегодня почти всю ночь не спал. Я говорю, ладно, лежи, я пойду начну сама. Ну, в общем, где-то часов он немножко поспал. Больше
Если у меня голова болит, если я сильно уставшая, я ему тоже говорю, ты иди, а я приду попозже. И тоже ложусь, тоже сплю. Как-то друг друга выручаем по этому поводу. Сегодня приедет моя дочь, по крайней мере, обещала, будет делать мои ногти, а то все сломалось, все поломалось. Надо новые ноготочки сделать. В общем, как-то так, ладно, будем доить дальше, да, ждать молока. Так, коров подоели, смотрите, как муж загорел, руки. Вот так футболка у него была подлиннее, вот это я эту неделю собирал, косил траву, все это делал. Смотрите, как он загорел. Руки черные, а выше белые. Ай, любой солярий позавидует, кто ходит в солярий. Такому загару, как у него. Да, уж, однако. Мне тоже надо было в тракторе поездить, да, Альберт? Да? Я бы тоже так загорела. Пошел теленка поить. Я одного напоила, другого он пошел поить. Вот такие вот дела. Вот такой вот загорелый муж. Правда, не весь, но какие-то части тела очень, очень сильно загорели. Шорты, правда, он не носит. Терпеть их не может. Некоторые, смотрю, фермеры ходят в шортах. А он не-не-не-не-не. Мужчина еще старой закалки, он не любит такое. Ему нужно нормальные штаны. Он даже трико не носит. Трико он дома только носит. Сейчас включим систему, чтобы промыть это все. Приедет молоковоз, заберет молоко, промоем ванну. Ну и все, кажется. На этом будем мы уже говорить. Правильно, смотрите, солнышко глянуло. Постепенно. Небо прояснилось. Вот. Еще кое-где вон бегают там птички. А так уже все прям так хорошо стало. Пойду сейчас в огород, после как закончим все, спасать подсолнухи. Посмотрим, спасу, нет он тот подсолнух, который накоренился. Там 2 штуки накоренились. Один, конечно, все. Ничего не сделаешь. Но посмотрим, что можно сделать. Заботливый дедушка. Пока моя дочь зашла за денежкой домой, он развлекает внучку, чтобы она не плакала. Кошку показывает. Его развлекает внучку. Machst du gut, а? Das machst du gut. Сразу стесняет. Так, Марта уже вперед всех закончила. Вот видите, муж прям на коленях встает. И упав на колени. Телят поем. Поскребыши наших, которые не хотят воду пить, а молоко пьют. Ну, с водой, конечно, с водой. Потому что проносим полные ведра, а 30 литров за раз молока, это будет слишком много. Вот так надо в рот запихивать сено, чтобы они начали сено жевать, и у них этот инстинкт сосания заканчивался, потому что они потом начинают сосать, искать вымя у друг у друга сосать. Вот так вот и делается. Смотри. Все. Встаем с колен. Вот так. И все на этом. Давай, ведро, все. О, все, напились? Молодцы. Вот так. Фух, жарко. Солома. Так, пошли мы дальше заниматься. Еще тут чистить надо все. Ну что, молоковоз приехал. Мы уже справились почти. А я тут восстанавливаю вчерашнего сбушевавшего, как его там говорится, ветра. Так, сейчас покажу. Еще один надо колышек найти. Не очень глубоко посаженный. Не очень глубоко. Поэтому, как чуть-чуть ветерок, они сразу поднимаются. Вот это тоже, видите, подсолнух. Он накренился. Сейчас я его поправлю. Вот там один поправила, 2 поправила. Сейчас еще один поправлю. Вот этот, который вот этот лежит, вот этот.
Сейчас тоже его подниму. Я вон колышек уже вбила. Фух. Вот это тоже падает. Да уж. Наделал ветер мне вчера. Бедные мои подсолнухи. Все понакренились. Вот видите. Сегодня ночью ничего не было. Обожрали. Вот видите, все. Все сожрали. Был пушистый такой. Все сожрали. Как вы достали мне эти слизняки. Все сожрали. Ой, куда от них деться? Вот видите, этот накренился, даже бугорок вот поднялся. Вот, где подсолнух растет, даже поднялся. Тут. Вот. В общем, не смогу, наверное, я сохранить вот эту капусту всю. Сейчас как раз прошел дождь, сырость пошла. Вечером этих ползунов сегодня будет... Ой-ой-ой-ой. Ну, принесу сено сюда, еще раз положу. То, которое было намокшее, я его соскребла, убрала. Надо принести свежее сено сюда. Попробую еще раз. Если бы сожрать, если бы когда было сено, если бы они захотели, они бы все съели. Так они хоть сено, хоть чуть-чуть удерживала. Ну, лучше посмотрим. Так, ну что, вроде все подвязала, кроме одного вон возле теплицы еще. Ну и вон тот он тоже, который распустился немножко. Но думаю, что больше ветра такого не будет. Не знаю. В общем как-то так. Который подсолнух упал, хочу его отнести сейчас. Ой, подождите, сейчас наушники сниму. Ой. Ищу где выключить. Все, выключила, а то орет. Наушники орут. А вот этот подсолнух, который сломался. Пойду сейчас отнесу курам. Отнесем курам. Пускай едят. Обгрызают. Утки, куры. Сейчас они как-то перепугаются. Вот. Грызите. Грызите. Посмотрим, сколько они его обгрызут. И будут ли они его. Да, вообще-то вот вон. Хотя не знаю, будут они его есть, нет. В общем, посмотрим, съедят они его или нет. Малинка моя. Да, Далочка, надо заняться. Там написала, что надо его вырезать, которые отошли. Займемся это не сейчас, потом, потому что сейчас некогда. Хотела, сегодня думала, дочь приедет мои ноготочки пилить. Вот такие руки. Какие могут ногти вот на такие руки? Скажите мне, пожалуйста. А хочется. В общем, может, поеду я к дочери. Посмотрим. Вот в таком... Ой, пока наушники снимала, все растрепалось. Ой, господи, на кого я похожа. Так, пойду помою ванну. И буду решать вопрос. Ехать мне к дочери. Ехать мне к дочери. Ногти делать. Ладно, дорогие друзья, желаю вам хорошего настроения, здоровья и всех благ. Всем пока, дорогие друзья.